В шумной таверне на перекрестке караванных путей пахло пряным элем, дымом и жареным мясом. За дальним столом, у окна с цветными стеклами, сидели две девушки в светлых одеяниях с золотыми вышивками. Их звали Лин Юэ и Мэй Хуа. Обе спокойные с виду, но в глазах отражался закаленный тренировками дух. «Старейшины говорили, что в этих землях неспокойно», — тихо произнесла Лин Юэ, отпивая чай. «Если тьма поднимается, значит, рассвет близок», — с легкой улыбкой ответила Мэй Хуа. Их разговор прервал негромкий смех. К их столу подсел молодой мужчина в черном плаще. Его лицо было обаятельным, почти дружелюбным, но взгляд слишком цепким. Две лучезарные сестры из секты восходящего солнца. Какая удача! Позвольте представиться. Я Чжоу Лэй из секты высшего дьявола. В зале стало чуть тише. Несколько посетителей поспешили отвернуться. «Нам ни о чем говорить с последователями тьмы», — холодно ответила Лин Юэ. «Тьма и свет — лишь стороны одного круга», — улыбнулся Чжоу Лэй. «Разве вам не любопытно узнать, почему наши пути все чаще пересекаются?» Мэй Хуа уже собиралась ответить, но дверь таверны распахнулась с глухим ударом. В проеме стоял высокий мужчина в алом плаще с золотым знаком солнца на груди. Их старший брат по секте, Хань Жень. Его взгляд мгновенно нашел Чжоу Лэя. «Я знал, что почувствовал скверну», — произнес он глухо. «Отойди от моих сестер!» Чжоу Лэй вздохнул и поднялся. «Старший брат Хань, как всегда, спешишь все испортить». В следующее мгновение их ауры вспыхнули. Золотое сияние солнца и густая черная дымка, словно живущая собственной жизнью. Столы отлетели в стороны, посетители бросились к выходу. Хань Жень ударил первым, его ладонь, окутанная светом, рассекла воздух. Чжоу Лэй уклонился с неожиданной легкостью, отвечая резким выпадом, от которого по полу пробежала трещина. Девушки отступили к стене, готовые вмешаться. Но их старший брат держался уверенно. Удары света сталкивались с темными всплесками энергии, искры рассыпались по залу. «Ты стал сильнее!» — с усмешкой сказал Чжоу Лэй, блокируя очередной удар. «А ты все так же прячешься за словами», — ответил Хань Жень. И, собрав силу, обрушил на соперника ослепительный поток энергии. Вспышка осветила всю таверну. Когда свет рассеялся, Чжоу Лэй стоял у проломленной стены. Плащ изорван, но улыбка все еще играла на губах. «На сегодня достаточно», — произнес он. «Передай старейшинам. Тьма не отступит!» Он растворился в клубах черного тумана. В таверне воцарилась тишина. Хань Жень опустил руку и обернулся к сестрам. «Вы в порядке?» «Да, старший брат», — ответили они в унисон. За разбитыми окнами начинал подниматься рассвет, окрашивая небо золотом. Но все трое понимали, это было лишь начало гораздо большего противостояния. Ночь опустилась на разрушенную таверну тяжелым покрывалом. Сквозь проломленную стену тянуло холодом. Огонь в очаге горел неровно. Хань Жень сидел у входа с мечом на коленях. Лин Юэ и Мэй Хуа отдыхали неподалеку, восстанавливая силы после вечерней схватки. «Он не станет ждать долго», — тихо произнес Хань Жень. «Мы тоже», — ответила Лин Юэ. Глубокой ночью воздух внезапно изменился, будто сам свет стал слабее. Лин Юэ резко открыла глаза. «Старший брат, ты чувствуешь?» По полу поползла тонкая черная дымка. Она просачивалась сквозь щели, холодная и живая. Хань Жень вскочил. «Он здесь!» Из тени у разрушенной колонны выступил Чжоу Лэй. Его улыбка была спокойной, почти дружелюбной. «Простите за поздний визит», — произнес он мягко. Он едва заметно взмахнул рукой, и тьма взвилась плотной завесой. Очаг погас, будто его задушили. В зале возникли десятки теневых силуэтов. Хань Жень ринулся вперед, разрубая иллюзии, золотое сияние разрывалось вспышками. Лин Юэ пыталась прорваться к сестре, но пространство будто искривилось. «Мэй Хуа!» — раздался крик. Когда завеса рассеялась, Чжоу Лэй стоял у пролома стены, удерживая Мэй Хуа. Темные нити сковывали ее движение. «Отпусти ее!» — яростно выкрикнул Хань Жень, бросаясь к нему. Он почти настиг его. Почти. Чжоу Лэй усмехнулся. «Иногда достаточно одного мгновения». Вокруг него заклубилась густая тьма. Пространство сжалось, воздух задрожал. Хань Жень нанес удар.
Золотой свет рассек ночной воздух, но попал лишь в остатки тумана. Тьма сомкнулась. Джоу Лэй и Мэй Хуа исчезли. В таверне повисла мертвая тишина. И в этот момент у входа раздался спокойный, глубокий голос. «Техника поглощающей ночи!» Я надеялся, что ее больше никто не осмелится использовать. В дверном проеме стоял седовласый старец в светлом одеянии с золотым знаком солнца. Его присутствие само по себе словно возвращало свет в помещение. «Учитель Чэнь!» – одновременно произнесли Хань Жень и Лин Юэ, склоняя головы. Старец Чэнь медленно вошел. Его посох мягко коснулся пола. «Я почувствовал искажение ци еще из монастыря», — сказал он, осматривая следы тьмы на стенах. И поспешил. «Я был рядом, но опоздал», — Хань Жень сжал кулаки. Старец посмотрел на него спокойно. «Ты не опоздал. Ты столкнулся с тем, к чему тебя еще не готовили». Он коснулся посохом пола, и остатки черной энергии зашипели, растворяясь в золотистом свете. Джоу Лэй больше не просто ученик секты Высшего Дьявола. Кто-то передал ему запретное наследие. «Мы отправимся за ним», — Лин Юэ подняла взгляд. Старец кивнул. «Да. Но не в ярости и в ясности. Теневые горы станут нашей дорогой. И на этот раз вы пойдете не одни. Я верну ее». Хань Жень глубоко вдохнул. Его глаза больше не горели слепым гневом. В них появилось твердое решение. За разрушенной стеной начинал бледнеть горизонт. Рассвет поднимался медленно, но уверенно. И вместе с ним начинался новый этап их пути. Неделя поисков в теневых горах истощила их силы. Скалы поднимались острыми хребтами, ущелья тонули в вечном сумраке, а воздух был пропитан чужеродной ци. Учитель Чэнь шел впереди, опираясь на посох. Хань Жень и Лин Юэ следовали за ним, внимательно вслушиваясь в каждое колебание энергии. «Он близко», — тихо произнес старец на 7-й день. «Я чувствую массив». Они поднялись на каменное плато и замерли. В центре огромной расчищенной площадки был раскрыт гигантский духовный массив. Линии светились багрово-черным светом, образуя сложнейший узор. Каменные столбы по краям пульсировали темной энергией. В самом центре, в сияющем круге, находилась Мэй Хуа. Ее глаза были закрыты, тело окутано тонкой золотой аурой, словно что-то внутри нее сопротивлялось. Перед массивом стоял Джоу Лэй. Он медленно обернулся и рассмеялся. Тихо, затем громче злодейским, звенящим смехом. «О! Вы прибыли как раз вовремя!» Хань Жень шагнул вперед, золотое сияние вспыхнуло вокруг него. «Немедленно останови это!» Джоу Лэй развел руками. «Разве вы не знали? У вашей сестры божественное телосложение, чистейший солнечный сосуд. Все на континенте желают обладать такой силой». Его взгляд медленно скользнул и остановился на учителе Чэня. Улыбка стала тоньше. Особенно те, кто слишком долго притворялся праведником. В этот миг все произошло слишком быстро. Учитель Чэнь шагнул вперед. Его посох вспыхнул ослепительным светом. «Довольно». Удар был мгновенным, чистая, концентрированная энергия пронзила грудь Джоу Лэя. Раздался глухой звук. В груди юноши образовалась зияющая рана. Хань Жень застыл. «Учитель, вы...» Джоу Лэй опустил взгляд на дыру в своем сердце и улыбнулся. Из раны не хлынула кровь, вместо нее густая тьма. «Как и ожидалось», – прошептал он. В следующее мгновение массив вспыхнул. Черно-золотые линии ожили, взметнувшись в небо. Хань Жень попытался рвануться к сестре, но внезапно его тело пронзила острая боль. Он посмотрел вниз. Светлая энергия, исходящая от учителя Чэня, прошла сквозь Джоу Лэя и ударила дальше, прямо в него. «Учитель!» – его голос дрогнул. В груди Хань Жэня зияла такая же рана. Учитель Чэнь стоял неподвижно. Его лицо было спокойным. «Прости, Жень, так было необходимо!» Лин Юэ закричала. Хань Жень пошатнулся. Его золотая аура рассыпалась искрами. Он опустился на колени, затем рухнул на камень. Без дыхания. Массив взревел. Джоу Лэй сделал шаг назад, удерживаясь на ногах лишь силой тьмы. «Вот оно!» – прошептал он. «Кровь солнечного наследника и божественный сосуд. Все сходится идеально». Лин Юэ, дрожа, подняла меч. «Учитель, что вы сделали?» Старец медленно повернул к ней взгляд.
и в его глазах больше не было привычного света. Чтобы родился новый порядок, старый должен умереть. Над плато сгустились тучи, массив продолжал пульсировать, а тело Мэй Хуа начало подниматься в воздух, окутанное золотым и черным сиянием. И Лин Юэ поняла: все, во что они верили, рушится прямо у нее на глазах. Плато содрогалось, массив трещал, линии на камне вспыхивали нестабильным светом. Учитель Чэнь стоял в центре, посох пылал ослепительным золотом. «Все идет по плану», — холодно произнес он. «Ты хорошо послужил, наемник», — Джоу Лэй усмехнулся. «Наемник?» В его голосе не было обиды, только насмешка. Чэнь нахмурился. «Я дал тебе доступ к массиву, дал цель, дал плату. Ты дал мне возможность», — спокойно поправил Джоу Лэй. «А вот использовал ты лишь самого себя». Он сложил печать. Тень под ногами Чэня внезапно стала глубже. Неестественно глубже. Она оторвалась от земли и поднялась, как занавес. Пространство за спиной старца разошлось трещиной, словно ткань мира была разрезана невидимым клинком. Из этой трещины шагнул мужчина в темных одеждах. Без грома, без вспышки. Только тяжесть присутствия, от которой сама энергия вокруг замерла. Ханьжэнь прошептал. «Это его настоящий покровитель». Учитель Чэнь резко обернулся, и впервые в его глазах мелькнул страх. «Глава секты высшего дьявола». Учитель Джоу Лэя ничего не ответил. Он просто поднял руку. Сжатая абсолютная тьма вырвалась вперед и пронзила грудь Чэня. Золотой свет вспыхнул, сопротивляясь, но внутри сияния уже проступали черные прожилки. Как если бы тень всегда жила в самом сердце света. Джоу Лэй шагнул ближе к умирающему старику. «Свет и тьма», — произнес он ровно, — «это одна сторона круга». Он слегка наклонился к нему. «Но кто сказал, что свет не есть тьма?» Внутри золотой ауры Чэня тьма вспыхнула изнутри, разрывая ее. Учитель Джоу Лэя медленно сжал ладонь. Свет раскололся. Тело Чэня рассыпалось искрами угасающего сияния. Посох упал на камень. Массив начал гаснуть. Ханьжэнь окончательно поднялся, его аура была теперь цельной. Свет и тьма в равновесии. Мэй Хуа мягко опустилась рядом. Джоу Лэй перевел взгляд на нее и вновь улыбнулся. Легко, дерзко, будто только что не пал один из сильнейших мастеров континента. «Кстати», — произнес он, — «раз уж я спас тебя от того, кто хотел использовать твое божественное телосложение, и заодно вернул к жизни твоего брата, сестра Мэй Хуа, ты теперь точно должна мне свидание». Лин Юэ шумно выдохнула. Мэй Хуа прищурилась. «Ты слишком самоуверен». «Баланс требует награды», — невозмутимо ответил Джоу Лэй. Его наставник тихо наблюдал, ничего не говоря. Над теневыми горами поднимался спокойный рассвет. Не ослепительный, не мрачный, равный,